бы я смог лично выразить вам свои поздравления с успехом вашего визита в Мюнхен. Поверьте мне, ваш искренний и с благодарностью король Георг. Мы видим, что сам король поддерживает одну из фракций Кабинета министров, миротворческую фракцию Чемберлена. Настолько, что когда Чемберлен вернулся из Мюнхена, король пригласил его во дворец и попросил сфотографировать их на балконе, чем снова, публично и явно, показал свою приверженность политике умиротворения. Ми-5 знала, что король стоит за умиротворением и даже соперничает с Чемберленом в установлении отношений с Гитлером. Король сам написал Гитлеру. Он объяснил: «Я пишу ему не как один правитель другому, но как один бывший военный другому». Без сомнения, король